Привет, привет, я приехала в Черкассы и теперь я вам покажу мой любимый мультик. Я перешла на 180, и теперь я вам покажу. Так, смотрите, сейчас я... Вот, смотрите, я тут на канале видос есть. Я вам вон показываю. Это не я светила, оно само светится. Бу! Испугались? Че нет? Вы не испугались? Ну да, у всех такое есть и бывает. Это пета пета. Мы любим пету, пету особенно не красную, а белую. Она красная просто. Надо тут просто проходить. Там 30 монет еще. Прости, еще пукнула. Это просто не вопрос. У мамы 40... Ой, 40... 46%. Я не находите, что тут это это Блин, а, она сейчас тут затоптает. Ой, она сломала. Ой, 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 ой. нет. Ее убили, короче, надо опять возрождаться, блин. Как всегда, блин. Видишь, такая сказка прикольная есть. Э, блин, Во. Вот, прикольно. Так, смотрите мультик вот так мультик выглядит. Это планшет. Не забывайте, что это планшет. Ну, я так сама говорю. Для меня так просто прикольно. Мне нравится. Лайк. Это его лайк делать. Так, есть у меня 40... 6, 6. Сейчас. О, Севен, 67. 67. Скоро ми закінчимося, ну нічого страшного. E, то e, скоро будемо прощатися, то скоро Новий год буде і скоро буде Миколай 6 грудня. А грудень скоро буде. Первого часа будет грудень а шестого будет и грудень, шестого грудня, Миколай Миколай еще скоро будет. Скоро, кстати, Новый год. Скоро мы будем прощаться. Это они уже выиграли. Это что такое, блин? Так, сорок пять, двадцать два, сорок. 22.40 минуты. Скоро должны свет включить. А то у нас на май свет, он и как. Я уже, блин, задолбалась и ждать. Ну, нам уже пора прощаться. Пока!